во-первых, мы настраивались на первую игру и очень хотели тоже ее выиграть. Как бы, но так получилось. Вчера и вели 15 очей. В конце концов, Динамо хорошая команда, есть хорошие игроки опытные, которые все-таки нас вчера одолели. Но сегодня в тоже была очень тяжелая игра. Мы всю игру, я считаю, старались защищаться агрессивно, особенно, считаю, в четвертой четверти больше всего стали защищаться как бы командно. И все-таки как-то, не знаю, может, добили их, как говорится, в конце. Я очень рад, что мы выиграли. Поздравляю всех. Надеюсь, мы в Киеве одолеем команду «Динамо» и приедем с победой. Спасибо большое. Вопросы? последний игровой отрезок показалось, что ну, вы просили замену. Это было усталость или повреждение какое-то поскольку? Ну, вот. Не, не, если честно, я постарался защищаться агрессивнее, сильнее, особенно там слипов. И так получилось, что выдохся. Когда играешь в полную силу в защите, то быстро изматываешься. Сегодня чего чаще брали на себя инициативу нападения, причем в том числе атаковали сведения, все со словом были значительно агрессивнее, чем обычно. Это установка или это был ваш настроенный на игру? Вы чувствуете, что именно сегодня можете внести перелом не только как один из сильнейших разрушителей команды, но и вот так. Mm, даже не знаю, что он это ответит. Да не, просто настраивался. Игра очень серьезная, за, за, за золото. Я думаю, каждый должен настраиваться на последнюю. Очень сложная игра, очень тяжелая игра. Опять же, нервная, тяжелая концовка. Могли немножко в четвертой четверти легче мы закончить. Там, Немножко Саша Антипов там с этим фолом неспортивным плюс 5 было, немножко он там свалил, и плюс этот фол, который Вова сделал, у нас еще не было бонуса. И вообще в целом по этой игре я могу сказать, что в раздевалке первое, что я написал на доске, это как мы использовали бонус первую половину. То есть первую половину бонус мы использовали катастрофа, и после этого так же само продолжилось во второй половине. Эту проблему нужно убрать. То есть нужно постараться, э, понятно, конечно, Команда и ребята знают, как этот фол найти, как Саша липовый нашел этот фол на, на трешке у Вовы. И получается, что еще в четвертой четверти они пробили первые три бонусные фола. это было либо End one, либо это был пробивной фол. То есть, это мы допускать не, не можем. По результату: 65 очков. Динамо, я думаю, что сегодня мы показали, что защита была на высоте. Хорошо играли, били, сражались. Единственный момент, конечно, сегодня мы проиграли подбор. Всего вчера было 14 подборов у нас нападение сегодня всего лишь 5. Они много сняли подборов у себя. 34. Этот компонент, конечно, мы должны дорабатывать. Серия продолжается. Я поздравляю всех с победой. Думаю, что будут интересные захватывающие игры в Киеве. Спасибо большое. Я очередь Может. поздравляю с назначением. Ну, или оболезнью, учитывая, какой групп ответственности на вас вот, показал, что вы Все. действительно волновались. И вот первое время, ну, вот, как вы восприняли, скажем так, свою новую роль? Ну, знаете, как всегда, конечно, у меня был небольшой опыт работы главным тренером, когда образовалась только у Белла, то есть я не ошибаюсь, по-моему, восьмой, девятый год, Тогда я работал в Симферополе, в Симферопольских грифонах меня пригласил тогда Саша Воржина. Вот. И там немножко был у меня кусочек, и потом, конечно, большой промежуток времени проработал ассистентом. И, конечно, это немножко по-другому, когда ты управляешь уже непосредственно полностью всем процессом, скажем так. Конечно, волнение, безусловно, волнение. В первую очередь волнение, потому что это финал. Я думаю, что у любого человека даже у супер-экстра тренера будет волнение в финале. И это нормально. И как говорит Желька Абрадович на одном из семинаров, он говорит: если я не волнуюсь перед игрой, значит, я не уважаю соперника. То есть я, значит, думаю, что я его вот так вот легко обыграю. Поэтому, естественно, это финал, естественно, волнение, естественно, где-то нервы. Но будем стараться справляться и. Побеждать. Создалось впечатление сегодня, что основная разница между действиями химика в первой и во второй играх серии заключается в агрессии, в том числе в защите. То есть не тактические были внесены изменения, а больше, скажем так, больше было желания, больше было интенсивности, опять же, смены, и все, все это работало. Помогла ли вот эта вот шоковая терапия, которая произошла на накануне? Ну давайте я оставлю без комментариев, извините пожалуйста, без, без обид, Ой, пожалуйста. Тогда вопрос, да, больше по игре и по серии, такой вопрос двойной. Первый, первая часть вопроса Владимир Гонев, который по сезону был, в принципе, ну, одним из главных действующих лиц и едва локомотивом команды. Да. Эту серию выглядит, ну, откровенно говоря, слабоватенько. И, с другой стороны, есть Сергей Попов, который и вчера очень э, продуктивно отработал свой коротенький отрезок, сегодня получил больше и отработал также продуктивно. Э, в связи с этим, планируете ли вы в Киеве увеличить игровое время Попова и как вы собираетесь привлечь его? Ну, знаете, я тут немножко с вами не соглашусь. Понятно, что Вова Конев, он как бы один из лидеров нашей команды. Но если мы чуть-чуть отмотаем назад, э, Вова – это человек, который был в нашей команде третьего сезона. И человек он был, ну, как бы выходящий на замену, выполняющий какую-то просто роль. сейчас, проработав не одно лето индивидуальной работы, он очень спрогрессировал. И если вы посмотрите, он спрогрессировал во всех компонентах. И он сейчас стал очень универсальным. Если раньше он, например, спиной кольцу на лоу-пост не играл, то сейчас, безусловно, он прибавил в этом компоненте. Он прибавил в игре пик н ролла он может забить спот-тап, он может выбежать из облскрина и забить. Понимаете? То есть, и даже если возьмем по сегодняшней игре, Вова Конев 9 очков, 7 подборов, 2 ассиста. Ну, знаете, и плюс он дал защиту, знаете, поэтому я не могу сказать, и... Ну, теперь же он не брал на себя инициативу, как это было ранее. В его Или это была вот, непосредственно ваша установка? Нет, не то, что установка, это просто, получается, мы играем, смотрим, у кого игра идет, Саша Прокопенко хорошо вышел, третья четверть, мы за Сашу сыграли 2-3 раза, все, чуть устал, посадили. Ну, скажем так, знаете, в первую очередь поздравляю команду «Химика» с победой. Достойная победа у них дома. После вчерашней игры это, конечно, тяжеловато было на восстановиться, так как вторая игра подряд. Сегодня мы не справились прежде всего с защитой 2 на 2. То есть обычный заслон, провал. Мы теряли первого номера и не могли с этим собраться. Где-то повели 7 очков, если я не ошибаюсь. Немного, может быть, расслабились, где-то расконцентрировались, и это нам дало все-таки в защите, скажем так, минус. Будем надеяться, что в Киеве, когда придут очередные игры, мы, скажем так, соберемся и дадим бой. Ну, встреча была достаточно напряженной. Я считаю, что не сказала бы, что мы сильно уступили во многих компонентах, однако сделали 17 потерь, что достаточно много для такой игры. И, в общем-то, это сказалось на результате в конечном итоге. Может быть, где-то придержали чуть двух центров. Был момент такой. Мое мнение, что, может быть, надо было чуть раньше это, как бы заменить Челована, возможно, Анатолия. И либо Мишу Анисимова. То есть, в принципе, ребята старались на фоне такой достаточно серьезной физической усталости. Они боролись серьезно. И выиграли подбор. По проценту попадания мы тоже не сильно, возможно, уступали. Только трехочковое, я считаю, что, наверное, мы так, в общем-то, упустили этот момент и не смогли попасть. Отчаянные такие броски были на фоне усталости. Но в целом, мне кажется, борьбу мы дали достойную. И, в общем-то, будем готовиться к играм в Киеве. Будем давать там борьбу. Хорошо, вопросы к С точки зрения всей четырехматчевой серии удовлетворены ли вы вот одной победой в Южном, ну, вообще вот этим выездом, и то, что фактически... Преимущества домашней площадки, как что Ну, я думаю, полное удовлетворение было бы, если бы мы сегодня взяли вторую победу, так по-наглому скажем. Но в целом, я считаю, что результатом мы довольны, потому что, в общем-то, у нас появился шанс бороться дальше. И я считаю, что ребята должны расслабиться, забыть, возможно, сегодняшнюю встречу, разобрать ошибки, убрать эти потери нелепые, в общем-то, и готовиться к игре дальше. В общем-то, да сезона по ходу регулярного чемпионата, что в первой половине, когда не было ротации, что во второй половине, когда она появилась, Динамо не относилась к числу бросающих снайперских команд. В финальной серии, что в первом матче, что во втором, очень возросло количество именно трехочковых бросков, изменилось соотношение это. Почему так произошло и чем это объясняется, и действительно ли вы видите в этом успеху? Хотя говорите, ну, что сегодня... Вас ну, я бы не сказал, не что был. наш главный тренер делает акцент именно на трехочковых, хотя, в общем-то, снайпер, снайперскими качествами обладают у нас достаточно много игроков. И... Немножко был, установка была другая, однако, как бы, видимо, из-за усталости, из-за того, что плотно держали, в общем-то, закрывали хорошо зону и, в общем-то, разбирали наших центровых очень быстро, страховали достаточно серьезно. Выходили на периметр, возвращался мяч и, в общем-то, из-за этого, видимо, вынуждены были броски, скорее так скажу. Но, в целом, не скажу, что наша команда без трехочкового. Сейчас Липов Александр достаточно хорошо попадает, в общем-то, Дроздов Артур может помочь на трехочковом, Шундель Анатолий, как вы знаете, вчера достаточно хорошо попадает. Ну, видимо, сегодня, может быть, где-то не наш день, немножко мы в чем-то ошиблись, потери достаточно много было. Ну, ничего, я думаю, есть над чем работать, и потенциальная команда должна разобраться во всем и настроиться на следующие игры. Вчера, как и сегодня, тренер проигравшей команды не пришел. Почему были Простите. шокирующие новости, достаточно станут проигравшей команды? Стоит ли ожидать ордена в подобных ходах? Вы знаете, Тренер у нас эмоциональный, да, но поймите правильно, расстроен довольно-таки сегодня результат, вы согласитесь, что шанс был зацепиться и победить сегодня. То есть, безусловно, где-то не выполнены какие-то установки, поэтому человек расстроился, как бы немножко не согласен с судейскими нюансами, там, скажем, были моменты. Вот, по всей видимости, в конце началования было такое вот, как бы наше видение, был фул, Возможно, дай три броска пробивных, возможно. Но мы не вправе комментировать действия судьи. Где-то вот на этом фоне расстроился. Может быть, был бы результат немножко иной, но ничего. Спасибо. Я и думаю, тренер наш исправится. И, в общем-то, он никогда не отказывался от пресс-конференции, честно вам скажу. Но как бы с вами всегда общается. Просто так вот сегодня очень расстроен, да, клянусь. Поэтому так получилось, что я перед вами что вчера, что сегодня Клинт Мэдди сыграл пол. Сейчас не получается выключить из звука. Извините, пожалуйста. Да-да, прошу прощения. Что вчера, что сегодня Клинтон Доггетт играл ровно по одной смене буквально. Угу. Почему он сейчас выпал из ротации? чего ему не хватает, чтобы соответствовать уровню? Вы знаете, не хватает в первую очередь, наверное, такой уверенности в защитных действиях, достаточно много пропусков и... Немного как тот, он выпал из-за этого все-таки. На подборе он с трудом помогает, и вот немножко потерял чувство навык контакта, наверное, с нашими партнерами по команде. И, возможно, вот из-за этого есть дискомфорт, тренер боится его как бы подключать. Хотя, я думаю, может быть, еще придется задействовать и скамейку достаточно широко, потому что игр, в общем-то, предстоит еще немало, наверное, там впереди. Две в Киеве, и дальше жизнь покажет.